красиво, все беленькое, светленькое, уже другое дело совсем, да? Когда ребята впервые смотрят видео с наших объектов, где у нас СИП-стены, вот, и нет никакой внутренней отделки, конечно, удивляются и говорят: разве это дом? Что это за дом? Что это за СИП? Ну вот, когда отделку мы заканчиваем, потом, конечно, таких уже вопросов нет. И очень часто, да практически всегда, люди не угадывают, по какой технологии строился дом. В кухне-гостиной уже стены сделаны.